я все отдала. Вот такая зверятина ползет вот прямо рядом с церковью. Я даже не знаю, кусается она или нет. Пока вроде не нападает. Хотя я рядышком с ней совсем. Я видела, как они бегают, так смешно. Тин-тин-тин-тин-тин. Может быть, если я за ней пойду, она, может быть, побежит. Но я надеюсь, не ко мне.